Володимир Супроненко, письменник, велосипедист, мандрівник. А віднині, мабуть, ще й режисер завітав до нашої студії. Наші вам вітання. Пане Володимире домовлялися про те, що будемо говорити про кінопоказ, що показуватимуть. Угу. Ну, последнее время я решил свои э, путешествия, э, чтобы не только рассказывать, да. Угу. Ну, не наверное, только а, фотографировать. Да, да, да. И, то есть, естественно, лучше э, один раз увидеть, чем сто раз услышать. То есть, свой рассказ о дальних ближ, и ближних странах дополнить э, видеоматериалом. Вот. И вот в этом году у меня было э, три такие экспедиции, три, э, ну, два таких больше эксперимента местные, скажем так, вот. И одна такая довольно длительная экспедиция – это в Европу. Вот, и вот я обо всем этом снял фильм, ну, снимал по пути камера было естественно, там, не, не один я снимал, давал снимать с тем, с кем встречался. Вот, и вот это последние три месяца мы монтировали, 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 и я вот завтра, 16.30, в Довженко в кинотеатре, землякам, запорожцам, всем, кто знает меня, любит дикую природу, приключения, странствия, вообще другую жизнь, несколько отличную от той жизни, которую я приглашаю, посмотреть на то, что у меня получилось. На вашу отчет думку, насколько цей звит вышел вдалым? Не знаю, не знаю. Это завтра. То есть, я как бы попытался, то есть, то есть это, да, это своеобразный отчет, то есть я как бы, это дневник, да, вот я показываю, я был там-то, такие-то картинки, такие-то разговоры, какие-то виды, такие-то мысли я высказывал по пути, которые у меня возникали, я их записывал, потом э, сопровождал какими-то кадрами. Как это удалось смонтировать художественно, как это профессионально удалось? Мне это, кстати, самому это очень, очень интересно. Потому что работая над этими фильмами, я вдруг постигал это искусство кино, как это делается, это волшебство, очарование кино, это, конечно, безумно интересно. Не менее интересно, чем сами путешествия. Какие хронометражи выищал? Ну, фильмы как бы небольшие. Значит, первый фильм – это «Сидение в пещере», «Пещерная обитель», «Затворничество в пещере». Да, вот когда-то монахи уходили в скиты, в пещеры, на фоне я был. Вот, решил сам провести. А вообще, что чувствует себя человек, затворившийся в одиночестве, как он мир воспринимает по-другому? Я одну крымскую пещерку нашел, Такую Засим, уют, там, да? уют, Уютную угу. вот по старинному закону займанщины, знаете, был такой раньше закон, кто съел, тот, кто смел, тот и съел. Да? Угу. Кто первый занял территорию, тот на ней и утвердился. Ну вот я в этом такое село пчелина есть, я под кораблей, я, я этот я облюбовал эту пещеру и провел там неделю. Не от. виходячи з печери? – ні, виходив, ну, бродив по окрестностям, дольміни старі, так сказать, смотрел та оставлено таврами. Вот собирал трави, питався этими травами, грибами, думав, думал, наблюдал. От. І вот получился такой небольшой где-то минут 15-16. Чи змінився Володимир Супруненко після печерного життя? Изменился, но ну, ненадолго. Дыким стал? Изменился, но ну, ненадолго. Я, что мы, ну, я вдруг понял, что мы такие заложники того, что вокруг нас происходит, то, наверное, надо провести в пещере не неделю. Надо провести, чтобы пропитаться этим духом э, свободолюбивым, надо ну, по меньшей мере год провести. Неделю это очень мало. Или периодически, так сказать, уходить в это затонство, в пещеру. Ну что я пытаюсь и тут делать. Деякие человеки едут дому кто... на дачу, а Володимир вот Суперненко в пещеру. кто хочет uh, заниматься каким-то чином в державе на рік в пещеру закрытых хай посынять подумай. Это, одно, это однозначно. Ну, пещеру имеется в виду, они должны... Я думаю, что для них пещера это как бы пожить той жизнью, в которой живут мы, ниже люди. Вот как бы человек должен уходить. Это, как это, это, это сказали, в точку попали. Что каждый человек, находящийся, должен побыть в другом состоянии в другой касте, чтобы Максимально потому что иначе это никак не получается. Чтобы, щоб познати війну, нужно побывать на ній, нужно, так сказати щуті. И... В 16 подвигу. хвилинах фільму про печеру і про ваше існування в печері вдалося відбити свої переживання, свій змінений вже світогляд, свої зміни, людські зміни чи це просто більше показ картинок: от я в печері, от я збираю травки, от я харчуюся. Я пытался. Дело в том, что все эти фильмы, то, что я говорю, и то, что я показываю, то, что как бы вот смонтировано в такую картину, несколько, конечно, калейдоскопично. Я вряд ли достиг тех вершин и в киноискусстве, и в вербальном освещении, как бы проникновении в эту тему. Это очень серьезная тема. Она требует может, большего что ли, так сказать, в нее и погружения, и, и средств, которые я должен использовать при этом. И сейчас я уже вижу, что если как бы, следующее я бы делал на эту тему отдельный фильм, то, конечно, я бы привел и другие киноматериалы, и возможно других путешественников, как и высказывания, какие и еще один фильм, я да, еще два, покажу, еще два, еще два, два еще делать. два. Второй это, ну, традиционно я тоже, кстати, ухожу. Это тоже своеобразная пещера. Я ухожу в болото. <laughs> То есть сначала пещера, а потом был, а ну эту жизнь болота говорю я себе каждый год и уезжают есть мещера это. Такая местность, еще Паустовский я не писал. Это Москва-река, Клязьма, Ака, вот Междуречье. Эти реки, это такой дикий, по-прежнему, скажем так, дикий регион в стране России. Не государство, не путать, это с государством выговаривать это сложновато. А страна, ну, страна и страна. Все Да, и вот в болотах, там испокон веков жители, как я в прошлом году был, на Енисеи, так сказать, проплывал Сибиряки, природа дикая. вот Это собирательство. Собирательство грибов. И э, фильм будет называться Спорая ягода. Спора значит, быстрая для сбора клюква. Uh -huh. сбор клюквы на болотах. Это рассказ о болоте самом, так сказать так, о географической э, среде какой-то. И э, о том, как жители местные, ну и я лично, вот, да, да, с помощью чего э, собираем э, эту клюку. Угу. Як можна її, окрім як руками, збирати? По-перше, треба дойти, пробратися через це болото, не провалитися, знайти потає туди раз. Во-вторых, да, вы правы, конечно, со собирают руками, но куда? Какая обувка существует? Какие, так сказать, технические средства, во что ее собирать, как выбраться потом в болото, как и где потребить, так сказать. То есть это целый комплекс, это целый мир. А потом, ведь как бы я здесь и философия э, собирательства, ведь это самое одно из самых древнейших занятий человека. И а возможно ли в наше время этим жить? Можно или нет? Да? В вот местовому я, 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 плане можно. Зазада... Нет, Мы нет, все а, нет, а чисто практически, вот я, допустим, собираюсь послезавтра пойти на находиться за грибами. Можно да, представить, что в это время будут где-то какие-то грибы. А я знаю по опыту, что будут. Но я не только иду конкретно за грибом, я просто хочу прогуляться. Но прогуляться где-то с пользой. Вот так и местные жители, они часто на этих болотах, даже на островках. Троїть ізбушки, зимовники, шалаші, вони йдуть за клюкаю туди, відпочивати Просто написно. Це відпочинку. Цікаво. Зрозуміло, що тебе треба. Або в да, або да. Там більше якихось своїх переживань в цьому фільмі про болота, чи більше якоїсь культури місцевої. Ну, больше культуры, наверное. Если, скажем, в пещере там больше как бы переживаний, то тут больше вот такой э, природно-этнографической культуры этого данного э, региона. Я думаю, все это можно переносить и на наше Полесье украинское, да, вот то же самое, жители также, я думаю, живут, показать так. Я, кстати, там тоже был, собирают там чернику, сдают, на этом живут, на этом, на этом зарабатывают. От і в інших регіонах, де природа ще щедра на всякие сюрпризи. А сильно відчувається контраст між життям, ну там я не знаю, в якомусь мегаполісі і в там, ніби це одна країна, та там Москва і. болота, да, але... Ну это так же, как, это, это, собственно, везде в мире, так же, как и у нас. Вот Киев, да, и взять тоже по лесе Столица, и, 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 и даже не, не маленький городок, там райцентр, даже не, не деревня, там село, а вообще хутор, да, дикая, дикая местность, да. Человек, другие занятия, другие представления. То есть ты постоянно ты с природой в контакте, Постоянно. То есть так и видно, что она касается тем или иным боком э, тебя. То, то, дрова нужно заготовить, то там дождь пошел, нужно накрыть, то накормить там скотину и так далее, и так далее. То есть общение происходит постоянно. Третий фильм. И третий фильм, Ты как полевал, бы заключительный, это Европа. То есть я решил не дожидаться, пока мы в Европу, так сказать, вступим. Я решил в окно. Ок окно туда. <laughs> прорубить, ну страшно мне. Но я не хотел, я никогда не хотел. Честно говоря, я еще в советское время в Европу поехать. Мне всегда были более интересные страны Восток, Азия, где там совершенно другой менталитет, другой быт, другая архитектура, другая природа, там все другое. А что Европа? Ну я так думал, ну что Европа? Люди такие же, люди так же выглядят. Ну не скажите. Совсем так уж инший менталитет и снова совсем. Вы знаете, ну ну какой менталитет? Ну, все мы прежде всего биологические существа. Прежде всего, и, и в этом я еще раз убедился сейчас. Биологические, да, какие-то условия, которые тебя окружают, временно тебя, тебя ведешь ты по-другому. Ну стоит изменить там на год, два, три, четыре, я не говорю, более продолжительное время. И ты станешь такой же, как и все. от же наважилась, я поехала до Европы что там, про что снимали? Это вот Словения, Венгрия, Италия, Франция, Испания получился такой тут, тут такой винегрет, окрошка, Музаика, даже не знал что что вообще что вообще снимать, как снимать, в принципе снято все и много, вот, Но я мало обращал внимание на какие-то архитектурные, так сказать, изыски э, европейские, э, на яство, на время провождения людей, вот мне интересно было вот мое присутствие там, мое взаимоотношения э, с людьми именно в дороге, именно в движении. Когда я двигаюсь, параллельно мне кто-то двигается, и мы общаемся. Это краткие те мгновения, хоть в Венеции, хоть и в Марселе, хоть на берегу моря, хоть где-то где, -то, где -то на хуторе. Это все время это те мгновения, да, которые мгновения остановились, ты прекрасно. Я не хотел, чтобы эти мгновения останавливались. Пусть они и будут мгновениями жизни. Понимаете, и даже я разбил на куски, этот фильм. Ну, так вот, так его построил интересно, там, вера, э, там, хлеб насущный, как еду, ночлег, где ночевал и как ночевал. И последнее у меня называется так, прими за сказку. То есть, когда я пересел Капенины, выехал на Лигури, море, Канны, там, э, все, все эти Монте-Карло, им, империя, я еду, этот праздник жизни. И вдруг я э, как-то э, однажды понял, что мне, в общем-то, не хочется э, не то, что там жить, а не то, чтобы принимать э, это, этот образ жизни, мне просто хочется двигать и просто хочется, чтобы эта сказка и мечта э, продолжалась. Знаете, как есть, кто-то сказал, по-моему, европеец сказал, пока, <laughs> именитый, что в жизни человека есть две трагедии. Есть две трагедии, это когда мечта не осуществляется, и ты ее... Вот. И вторая трагедия, это когда мечта осуществляется. Понимаете, так вот, если я и не хочу, чтобы меня эта мечта осуществилась. пусть это пусть она сказка остается. Потому что едят, я же говорю, едят, пьют, ходят. Кино-показы, какие ведь будут завтра. Такие мысли приходили во время во время путешествия. Как-то я это хотел это показать, смог ли, не смог кінопокази завтрашние, на кого вони в першу чергу орієнтовані? Кому вони будуть в першу чергу цікаві? Ну, контингент различный. Ну, во-первых, те, кто разделяет где-то мои взгляды и э, тоже хочет вырваться где-то из этой жизни. То есть она его э, ну, не то, что совсем не, не устраивает, но периодически хочется выламываться и выламываться ну, не просто лечь на солнышке где-то отдыхать, а где-то чуть-чуть экстрима, чтобы было чуть-чуть, чтобы было это э, дикой природы это было. То есть если люди этого хотят, вот я показываю, как это можно сделать. То ли в пещеру идти, то ли на болото уйти, то ли в Европу отправиться, имея в кармане 20 евро. Понимаете? То есть вот, вот выбирайте любой вариант. Тот, другой. Да, и тут, тут еще видеоинструкция. До да, поперози, да ма своеобразный мастер-класс. Да, вот как, как можно. Потом, так сказать, для туристов, да, вот турист, я конкретно могу посоветовать, туристы едут в Европу, конкретно, что нужно знать? Ну, вот это 20, 20 евро при всем. Не, ну, может, пускай больше, я согласен, это уж совсем uh -huh. круто, да, 20 евро, пускай 100 евро, uh -huh. А вот, ну, 90 привести обратно, естественно. Uh -huh. вот ну что еще, где ночевать, как вот, вот кемпинг, отель, на улице просто, а можно ли на улице, бомж лежит, а почему я там не и так далее, могу ли я принять такую позу, да, могу, вот, Венеции, там, горизонтальная поза почти, почти, в любом месте, она имеет право быть. и сейчас с кишечками можно там будет селфи да, богатый да. Велосипед, опять же, велосипед, автобан. По автобану нельзя, да, я не рискал. Но везде есть параллельные дороги. То есть масса вещей, которую я конкретно могу посоветовать туристам, которые э, захотели бы так. Э, принять ваш за завдяки. Ну не пинок. только мой, ну. может быть, часть его полностью. В Иордании вы никому не было? это Восток, ну, примерно. Ні, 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 там не був. Ну, в Еміратах був. Ну, та дивіться, просто зараз у нас буде рубрика під назвою «Пізнаючи світ і ми будемо показувати Йорданію. Можливо, колись. Володимир Супруненко також вирішить в Йорданію, потім покаже нам свої враження про цю країну. Да, В той регіон, мабуть, менталітет, географіческая пустиня, але люди її... осваивают, как осваивают, с помощью чего, ну, это все, интересное. у народа я живу, я как после Индии приехал, столько рецептов всяких интересных, вот, которые я сейчас, если рис они едят каждый день, почему? А че нам? А что нам? Мы вообще не мы да, причем в разных там формах, и так далее, это масса таких нюансов, которые в принципе, я так после каждого путешествия Я штота ну, такою. Дякуємо вам про це. Знову ж таки, ви да. зможете розказати тим, хто завтра прийде на кіно да, Завтра 16.30, Тридцять будь пожалуйста, я при, приглашаю. Буду ділитися і досвідом і да, да, враженнями. Да. Дякуємо Дякує вам. Ми переходимо до рубрики пізнаючи світ. Продовжуємо мандрівку Йорданією.